Новини міста жовті води від 23 лютого. Медико-санітарна частина номер 9 продовжує працювати в напруженому режимі. Лікарняні відділення заповнені. Кількість пацієнтів більше кількості ліжок. Але есть и добрые новости. Грипп та респираторные инфекции потроху отступают. Пока у нас коечный фонд 195, у нас было 220-217, на конец недели вышли только на 195 коек, выписали уже достаточно много больных. Все равно оборот идет в инфекционном отделении достаточно быстро, лежит еще там более 20 больных, хотя респираторная инфекция снизилась. Я тогда говорила, что в два раза снизилась, в этот раз за эту неделю где-то порядка на 6-7%. То есть всего за неделю зарегистрировано 327 случаев респираторной инфекции, 137 у взрослых и где-то 181 у детей. То есть пошло на снижение, эти школы открылись, все в общем-то в этом плане нормально. Набувала кількість пологів зареєстрована в місті минулого тижня. Щоправда, третина породіль, які звертаються до жовтоводських медиків – іногородні мешканці. За цю тиждень прям рекордне кількість, звичайно 8, 10, 12, а це 16 родів. Из них двое кесарева, все, в общем-то, роды благополучные. Даже один ребенок 4600, крупный, хороший да, ребенок. Так что, в общем-то, желтоводцы пополняются, хотя из них, конечно, 30% это иногородние, потому что не работает роддом в Пятихатках, и практически у нас половина родов ведут это Вольногорс, Пятихатки и Хутор Петровского. Наши выезжают по направлениям в другие города, те, которые нуждаются, а у нас 50% родов не наши. Ще одне міське кладовище з'явиться в жовтих водах незабаром. Територію під захоронення площею близько трьох гектарів землі виділять за адресою Купріна-1А неподалік від Колинівського кладовища. Наразі вже виконано проєкт, і в цьому році з міського бюджету будуть виділені кошти для реконструкції. Тема актуальна. На ближайшій сесії буде прийнято рішення фінансування цих... Дійсню по реконструкції єдине, як це проще зробити. Скорее всего, буде через прозоро выставим. там, хто підключиться до колонія. К сожалению, колонии здесь не могли б поработать, які расконвойка по сделали. Тим часом і міські кладовища, що нині функціонують, знаходяться у занедбаному стані і також потребують фінансових вкладень. Тому підприємство ритуальні послуги вкотре просить у міської влади грошей. Ни копейки не выделено в бюджете на, на благоустройство кладбищ. То есть дорожки необходимо делать. Кладбище, особенно водобудское действующее, оно сдвинулось прилично, э, скажем так. И нету дорожек внутри, скажем так, там, там грязь страшная. Поэтому необходимо какие-то деньги на посыпку, чтобы выделить, чтобы поделать дорожки, чтобы транспорт и люди могли нормально двигаться. И просьба, конечно, по транспорту. На транспорт, на той, ну, в той каденции тех депутатов было принято решение о выделении транспорта 356 тысяч для КП ритуальной услуги, и в это подтверждали. На данный момент ни копейки нигде не заложено. Предыдущий руководитель, там первый, по-моему, руководитель кладбища, если я не помню, как раз перед поминальным днем, то он за счет своих средств, я помню, лично сделал благоустройство кладбища Кулиновское. За счет своих средств. Да, это был чистый поднятие имиджа его собственного. Ну вот так, в данном случае я понимаю, это бюджетные деньги. Бюджетные деньги, но скорее всего, эти деньги будут выделяться не вам, а, а будут выделяться заниматься. деньги тому, кто выиграет по просуру конкурс на благоустройство, в том числе, в том числе кладбище. А то деньги выделяются, потом не контролируется, акт подписали, потом в суд подали. Суд признали іскі, деньги виплатили, за що виплатили, де чого зроли. Майже півмільйона гривень коштувало місту прибирання від снігу. У ліквідації наслідків негоди брала участь не лише техніка бжереу, але й сніговбиральний транспорт інших підприємств міста. Тож наразі настав час віддавати борги. По снігоочистці сніг, як я вже говорив, обійшовся нам дуже дорого більше 500 тисяч. по тем цифрам, которые Олег Федорович предоставил. Ну, он предоставил в том числе 220 тысяч, это те предприятия, которые участвовали в снегоуборке. Лично я проанализировал все эти документы, но я так понимаю, что из 220 тысяч останется 1150 по моему анализу. У меня нет вопросов к чистому месту, вообще нет никаких вопросов. И практически нет вопросов к водоканалу. То есть там достаточно реальные цифры. Реальная работа, я все это видел, я это, все это понял. По другим предприятиям есть вопросы. Значит, я не могу обвинять здесь, скажем, службу Олега Федоровича пожиро. Потому что ну, им принесли документы, они приняли эти документы формально. Хотя там есть моменты, скажем, э, если смотреть внимательно э, путевые листы, то в путевых листах указываются объекты, которые вообще-то никакого отношения к снегоуборке не имели. На затраты на транспорт ПЖРО хочу поставить здесь известность всех директоров коммунальных предприятий и государственного звука. Самые низкие среди ваших. Вот почему-то так ми їх ругаем по жиру, но затраты на единицу роботи моточас транспортного средства у них оказалось самым низким. А от якість робіт – це окрема тема. На Колинівському кладовищі снеговбиральна техніка частково пошкодила огорожі на могилах. Хороше діло зробили, прочистили Кулиновське кладовище від снігу. Але при цьому бульдозер… Хто там прочищав, кстати, Олег Федорович? Наверное, наш буль... трактор, так? Да? Ну, буль... ну коротше, сніг сліг градки. Отак от. Снесли оградки. Я не могу его видеть, потому что снег, снег был глубокий. Я понимаю, что просто сейчас люди еще не все там на кладбище пришли. Вот я уже пришел на кладбище, прошелся полностью по этой аллее. Он как заехал, и все там, ну, несколько оград там есть. Есть и серьезные ограды, которые снесли. Олег Федорович, выясните, кто там. Там суммы не такие большие, я думаю. Там можно послать человечка, посмотреть, где там чего сделать. Там кое-где можно просто молотом выровнять и... Дві точки сварки зробити. Коли где надатку як знісли її, де видно з собою увізли. Ось вот така є там проблема. Проблема з бородою вулична незаконна торгівля. І хоча зараз зовсім не літо, проте питання піднімається знову і знову. Адміністрація ринку по вулиці Дзержинського б'є на сполох. Торговля на вулиці, в тому числі вуличними продуктами. промтоварами, значит, выходит из-под контроля. То есть проверка санитарная, естественно, этого не проводится. И мы когда пытаемся значит, своих людей как-то приводить чувства, они нам предлагают сначала пойти навести порядок на улице. Ну вот если можно как-то поучаствовать в этом вопросе, потому что ну, действительно расцветают корабейники по городу. Проте міський голова вважає питання, чи можна перемогти вуличну торгівлю суто риторичним. її нігде не побіділи, разве то в цивілізованих странах. В России та же проблема, в Польше та же проблема, уличную торговлю и не победить. Это надо возле каждого объекта, где они становятся, они становятся обычно на потоках потребителей потенциальных, надо ставить сотрудника милиции, чтобы он контролировал каждого человека. Этот человек составляет потом сотрудник милиции протокол, направляет в суд, Потом конфисковывают товары и так далее, и так далее. Ну, это, это борьба не на жизнь, на, на, на смерть. Только сотрудник милиции уходит, они опять приходят и так далее, и так далее. Вы да, же это помните, это борьба как с сигаретами, она как вечная была борьба. Но я вспоминаю рейды сотрудников милиции, которые там 4 человека шли по городу и гоняли этих женщин, которые торговали в том числе своей личной продукцией. Выглядело это несколько как бы непонятно. Непонятно. понятно, є інші проблеми. Чим занім ані не контролюють пункти торгові збору э, металолома. вони не займаються тим, вот тим тим, і цьому вони займаються. Ну, є питання. Є питання і до якості ремонту доріг. У цьому році жовтим водам обіцяють несподівано велику суму коштів на асфальтування. А поки що міська влада планує вирішувати дорожні проблеми підручними засобами. Є пропозиція предложение... предложение сделать какой-то ремонт, хотя бы засыпку ям, которые в городе возникли не первый год, уже возникают эти ямы. Значит, довожу до сведения, что денег, которые нам дали на ремонт дорог в этом году, их гораздо больше, чем мы планировали. И гораздо больше, чем в прошлом году. Пока я больше сказать не могу, потому что когда они будут реально, Тогда я скажу, что эти деньги пришли. Тем не менее, денег действительно достаточно много. Это цифры, скажем, достаточно отремонтировать много улиц. Тем не менее, сегодня ситуация такова, что до ремонта дорог, которые должны производиться, как правило, в летнюю пору, у нас очень далеко. А ямы у нас уже есть сегодня. Есть несколько вариантов ремонта таких. Это забутовка битым кирпичом или там еще чем-нибудь плиткой. Есть засыпка от севом. Прошлые годы засыпали, но это все высыпается. Есть предложение засыпать тем срезанным асфальтом, который у нас есть. Есть у нас срезанный асфальт? Он же не учтенный? Почему не он? Но, да. Взяли на балансе? Если он на балансе... Ну если взяли на баланс, посмотрите по якої ціні, і давайте эту роботу сделаем. Що ж, а ми будемо сподіватись, що обласна влада все таки виконає свої обіцянки виділить гроші, і, хоча б частина жовтоводських доріг, отримають якісний ремонт.